Ассаламу алейкум. Давно не выкладывали видео. Умав, как ты думаешь, что делает Шамиль? Ой, Умав, как думаешь, что делает Шамиль? Он говорит, что у него в багажнике свет не работает. Это из-за света пришлось, да, тебе полдвигателя разобрать? Да, сказали, в моторе может быть какая-то проблема. А. Лямбазон плавает. Да, лямбазон карбюратор А упал. что, именно в камуфляжной одежде надо работать, да, здесь? Да, да. Чтобы его видно не было особо. А. Это с ключами вместе такая форма. Ты же не обижаешься, что я тебя перепутал в начале видео? Нет, ну мы чуть похожи. Похоже, да? Часто нас путают.